Второе воскресенье февраля – особенный день для всех любителей зимних видов спорта. Уже в 36-й раз в нашей стране проходит всероссийская массовая гонка «Лыжня России». В минувшие выходные она стартовала в 73 субъектах Российской Федерации, не стал исключением и Петушинский район. Я очень рад, что сегодня мы впервые проводим общерайонное соревнование в городе Костерево. И оно, видим вместе с вами, очень организовано. Поэтому всем хорошего настроения, всем успехов. Стадион «Труд» города Костерево тепло встречает участников забегов и болельщиков. Масштабный зимний праздник, которому все возрасты покорны. Самым юным участникам лыжни всего 4 года, самым взрослым 73-75. Деревня Старое Мутище, 1949 года рождения. Ну и как вам гонка? Отлично. Сколько вы проехали? 2 километра, как написано было. А постоянно участвуете в «Лыжне России»? Ну, уже раз 8 участвовал. А дистанции на «Лыжне России» на любой вкус от 1 до 5 километров, а для сотрудников администрации и предприятий есть VIP-забег 2018 метров. Поддержал участников и глава районной администрации Сергей Великоцкий, который так же, как и многие, встал сегодня на лыжи. Сегодня праздник «Лыжня России», очень важный день для нашего района, потому что по всей стране «Лыжня России» уже стартанула. От самых восточных рубежей до западных сотни тысяч жителей России вышли на эту лыжню, спортсмены, неравнодушные к спорту, просто любители, зрители. Это еще раз говорит, что здоровый образ жизни, о котором нам говорит наш президент Владимир Владимирович Путин, губернатор Светлана Юрьевна Орлова, тоже спортсменка, очень важно. Здоровый образ жизни, здоровое поколение, сильное государство. Не обошлось и без приятных сюрпризов, пока одни боролись за медали, другие с ложками и поварешками трудились в поте лица. Задача у организаторов простая – порадовать лыжников во время большого спортивного праздника. Исходя из нехитрых подсчетов, 337 участников лыжни съели около 600 порций гречневой каши. Прекрасно подготовленная лыжня. Большую благодарность выражаем организаторам соревнований. Понятно, что проделана большая работа. Ну и, конечно, сама атмосфера праздника – это именно праздник, располагающий очень много детей, много взрослых, то есть все возрасты готовы заниматься спортом, готовы поддерживать свою физическую форму. Поэтому всем желаю заниматься физкультурой, спортом, на свежем воздухе. Будьте здоровы и всем желаем благополучия и счастья в дальнейшем. Для детей соревнования особенно волнительные, ведь это очередная проверка своих физических возможностей. Настя Яковлева приехала из Вольгинского, чтобы впервые побороться за заветную медаль. Я бежала 1 километр. Ну и как, тебе понравился результат? Тебя устраивает? Да, и я думаю, что хорошо я прокатилась на лыжах и выиграла или 3-е, или 4-е место. Оказалось, что в своей возрастной категории спортсменка заняла 1-е место. Радостью у победителей хоть отбавляй, все получают заслуженные призы и аплодисменты зрителей. Победители забега! Полная настоящая аплодисменты и поздравления! Ура! Ура! И все же главная награда для всех участников, считают организаторы, это проведенное на свежем воздухе с пользой для здоровья и в кругу единомышленников время. Александр Милованов, Андрей Эйзнер, Владислав Лещук, Светлана Анфилатова, телевидение Петушинского района.